Андрюха, итак, проверяем плату управления Mitsubishi после ремонта. Был произведен ремонт блока питания после перепада напряжения в сети. Включаем. Плата запустилась, как мы видим. Мотор жалюзи вращается. Вот он пошел в одну, в другую сторону. В общем, все работает в полном объеме. Значит, по поводу, если в наружном блоке плата стоит, то есть просто соединяешь, компонуешь, как оно все было. Там ждешь 3-5 минут. Если наружный блок запускается, то все нормально. Если не запускается, то также нужно будет снять плату с клеммной колодкой и, соответственно, привести. Потому что фаза и ноль, то есть она идет в оба конца. Неважно, ты запитываешь или внутрянку, или ты запитываешь наружку, все равно коричневый вот L и синий нейтраль, он идет в оба конца. И неважно, какой ты действительно блок запитываешь. Если шандарахнуло, по идее шандарахнуло в оба конца. Ну, будем надеяться на лучшее. Вот, так что эту плату восстановил, а там уже посмотришь. Если в течение 5 минут не запустится, то значит снимай, там тоже блок питания, такой же импульсный. Значит, тот будем тоже ремонтить. Так что вот так вот принимай работу.